Сніжанна Лобудюк, директор центру по роботі з обдарованою молоддю та Єва Ус... Усова, Усова, солістка народного театру сучасної хореографії. «Фенік». завітали до нас в гості. Побували а, дівчата в а, Польщі і а, привезли звідти трохи. Е, якби досвіду, досвіду, та трохи польського настрою. Ну і вирішили з нами а, поділитися. Доброго ранку. Доброго ранку. Скажіть, Доброго ну ранку. знайшли там в Польщі щось таке нове, неземне, що нема, що нема в Україні. Нашлі. А чого саме? Много друзей нашли, много людей, которые все нам і готові нам допомагати. Нас очень хорошо встретили. Они были в захвате профессионального уровня наших детей. И при том, что нас же оплатили полностью Евросоюз, оплатил нашу поездку обучения детей, и мы вывезли 35 детей, ни одного, ни двух угу. из города Запорожья. И они были вообще в восторге от подготовки, от уровня профессионализма, от. Э ну, мы, Феникс, который профессионально танцует, вдруг еще и запел на польском языке. То есть, это, ну, это было сделано за одну неделю. Мы выучили два мюзикла, в которых угу. мы участвовали, которые Сколько мы вы показывали. спали. За Мало спали. Только Но это было шикарно. То есть, настолько профессиональные педагоги, настолько профессиональные дети приехали еще польские дети из Варшавы и из Вроцлава. И э, наши детки. И вместе они, это называется евроинтеграция, это такой ну, творческий лагерь. То есть те учились танцевать, мы учились петь, это все было вместе, это было настолько шикарно. Дети быстро выучили все языки, на которых можно говорить. Очень быстро начали спелкуваться друг с другом. То есть ну, я, я в захвате. Польскую мову спевали, так? И мы спевали польскую мову. Вот Ева спевала я. польскую мову. И еще Ева стала польской паней. Очень легко было петь, очень хорошие учителя были в Польше. Слушай, ты спеваешь что-нибудь польское? Не, немножко. Ну Ева, ну была ласка. Чтобы наши глядачи тоже занурились в ту атмосферу. Ну Ева, ну как ты меня так отбавляешь, а все удивляются. Она только умеет танцевать и петь одновременно. Ну а, а ты да, так, оно, ну, на кресле потанцуй и заспевай. Не, ну не а не про буду, что поспевалы? Знает Знаешь я его? Um, да, спевали? вот у нас был мюзикл про как бы мы были вампирами. Мы были вас. вампирами. Да. А, а, актуально я... так это не Да, Европа, она понимаете, она не живет той же, ну вот они как-то по-другому у все воспринимают. Не помнишь, же их вампир по-польски. А взагалі, как уровень наших детей, та, ось польских? Знаешь нашли что то новое для себя в плане танца, в плане ну, а, техники? Да, мы. Ми... Тебе еще показалось? Училась Мы, а, они очень свободные и не очень, очень трудолюбивые. Мы слишком закомплексованы в каких-то таких, знаете? А, вот ты что-то делаешь шикарно, и вдруг ты себя останавливаешь на том, что, боже, ну неужели я такой талантливый, ну нельзя же быть таким шикарным и талантливым, это же неправильно, вся страна воюет, все плохо в стране, а я вдруг такой выдающийся, и себя начинаешь останавливать. Мы таким комплексом каким-то, начали вот у нас какой-то у детей вырабатывается комплекс, а это настолько неправильно, потому что мы же воюем ради этих детей. Мы же воюем ради этого поколения, мы должны его сделать свободным, открытым, они должны быть счастливыми. У несчастных людей не растут счастливые дети, нужно быть самим счастливыми, нужно дарить это счастье всем, и дети должны быть и вот я увидела польских детей которые с улыбкой в захвате учат новые танцы то есть бегом все бросаем учим танцы наши дети бегом все бросаем учим песни то есть это было настолько мы погрузились не было телевизоров у нас не было никаких там интернет у нас был ну как-то не, не, не настолько мы да, там да, сильно сидели было? да в этой в этой войне вот во всем этом а вот все время нужно было выучить этот польский текст нужно было э, выучить эти движения эти танцы то есть что такое два Мюзиклы. Один музыку взяли Бал вампиров знаменитый, а второй ⁇ Амазонки и Викинги. И, и как, как бы постоянно, постоянно танцы, танцы, песни, танцы. То есть это их разделили там на группы. Один педагог с тем. Ну, это, это вот, вот такой вот движ постоянно. Кроме этого, у нас же были экскурсии. Кроме этого, мы катались на лошадях, мы катались на метлах. На метлах прокатались. Вот, я даже в гробу це, це, це прокатилась. Поездка активная вышла. Очень активная, да. Пролетели дни, и мы хотим еще поехать. Я думаю, мы поедем, потому Тешу, что... Ты в Польшу? Да, и в Польшу, и в другие страны. То есть это такой проект Евросоюза развития творческих детей. То есть это не только ну, украинских детей, это и детей, других детей, которые в Европе. Очень, очень нужно это делать. Это просто необходимо делать. Тем более, понимаете, я столкнулась с этими выборами, и мы так как-то все говорили, вот молодежь не пришла, не проголосовала. А что мы сделали для этой молодежи? чтобы она поверила, чтобы она... А мы знаем, чем они дышат, о чем они думают. Ведь если э, делать такие проекты, если детей вывозить, если детьми заниматься, то и родители будут благодарны тем людям, которые этим занимаются. Правильно? А не только наши дети нужны перед выборами, на День защиты детей. Так, колы сгадались. Да, вспомнили, сделали, да. раз, забыли. Ну, а, а вот если этим заниматься, я, я хочу вывозить детей, я хочу выигрывать гранты, которые существуют в Европе, я хочу, чтобы мои дети куда-то ездили. Наши дети вообще из Запорожья куда-то ездили, угу. потому что как-то все так у нас, ну, Сондо... <сих> тихо, тихо, сонно как-то. Досвид фееричный. Я так зрозумів, що трошки перевернув свідомість. Да. Ну, а скажіть щодо таких технічних питань, якихось вмінь в танцях і тому подібного. О, наскільки конкурентно спроможні були наші запорізькі діти? ну я, же говорю, европейцы, они были в шоке от профессионального уровня. То есть они говорят, почему вы вас, мы вас не видим в интернете, почему мы не знаем о вас, почему такие профессионалы сидят, и, и а сколько вы зарабатываете, а как вы живете, а как вам помогает город, а как вам помогает страна. Когда начинаем рассказывать какие-то вещи, то есть они, для них талантливые люди, это не как все, это одаренные люди, то есть это люди, которые обладают каким-то даром, художники, поэты, писатели, танцоры, то есть это уни уникумы, и эти дети уникумы, значит вся страна должна заниматься этими уникумами, а не э, заниматься чем-то другим. А мы вот, даже я смотрю вот в социальных сетях, мы не, не рассказываем о том, насколько у нас уникальные есть дети художники, дети певцы, дети танцоры, мы, молодежь. Мы говорим от, о войне, все время о войне. Это, конечно, ну, наша ну, такая большая проблема. Об этом надо говорить, но не, не так мне кажется. Нужно чуть-чуть mm -hmm. думать о том, о будущем. О будущем. Не, не, не забывать про, да, а, да. про детей, про детей, которые будут делать в Я вас скажу, тебе понравилось там, в Польше? Да, было вообще Зашла новых друзей. Да, мы сразу почти ну, нашли общий язык, общались на английском, вот, нашли новых друзей. Ты speak English? Трохи, так, трохи, трохи. Ну а скажи, а вчителі потім вчителька з англійської, потім тобі ставила п'ятірки за англійську, ні? Ні, ти не, не, ти не розповідала, ти так скромно, скромно. Ну, а взагалі вразили тебе о, польські діти от спілкування з дітьми? Так, да, не дуже вільні, взагалі, такі, як солнечко, завжди веселі. А не було такої кон конкуренції між вами? Ні, ми, ну, ми да, тим полякам покажемо. Нет, nee. nee. они же подбирают. Это же не процесс одного дня. Uh -huh. Подбирают же специально коллективы, так детей соединяют в эти творческие лагеря, чтобы э, гармонично они в, ну вклинивались один с другим. Пилявали. Да. Вот очень грамотно, они же не выделяют деньги, просто вот так вот поехали там, а вот именно конкретное условие, количество детей, возраст детей, какие они, ты удаешь заявку, это же, ну, как бы выигрываешь потом участие в этом проекте. Мы выиграли, слава богу, теперь мы подадим заявку на 2016 год. Будем ждать, я надеюсь, мы выиграем много заявок, мы везде подадим все, что можно. Вы такие талануны, вы еще Мы поверили в себя и мы поняли поняли, что останавливаться вообще нельзя, а надо наоборот такое время, когда все в депрессии, страна в депрессии, наоборот для творческих людей это э, как э, показатель того, что нужно работать наоборот. Кто, если не творческие люди, не одаренные, не вытянет эту страну из депрессника вот этого? только, ну, как бы, это наоборот, все шансы людей, которые что-то могут создавать, креативные, идейные, они наоборот должны сейчас развиваться, показывать пример другим и наоборот вытягивать, потому что дети растут, год, два, три, быстро летят, да, уже два года после Майдана. Вот. это это два года жизни детей, которые раз и погрузились в какую-то тьму. А нужно наоборот ну, вытягивать их, по показывать, что мир он такой большой, нужно жить и радоваться и развиваться, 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 учить иностранные языки. Вот и мы туда приехали, польский сложно давался, на английском, там на немецком. Но Они все между таки, собой так подалали. Ну и мы сейчас активно выучаем, стараемся выучать польский. Також вам також довелось долати мовний барьер, э, вчити мови? Да, на уже знаю. Учу. Я прошу, да, пани. Учу. Да, пани, пани, это они у них обращение все время пани. Я думаю, что откуда не знают, что я пани, оказывается, у них просто обращение. Ну, Конечно, надо. Очень было обидно. Очень много было интересных людей, с которыми хотелось вот такие вот, как я, тоже за взятие. Оказывается, не я одна сумасшедшая. Оказывается, таких сумасшедших очень много. И они вот такие... Вот понимаете, до 4 часов утра дети разучивают тексты. Их невозможно уложить спать. Не потому, что они балуются, а потому, что они все время с этими бумажками и поют. Я вот, ну, это смешно, я не могу повторить, но... Те, кто, да, были у нас на концерте, те, те увидели. А, а, они вот, на, вот эти буквы изучают, вот эти там ударения на второй слог, всегда ударения. Нужно поставить правильно ударение в словах, нужно правильно произносить пши-пши все время, вот эти звуки ну, там. Мовный барьер вам да, все трохи. Ну, да. трохи, да. да. Ева, а скажи, а ты такой же таких эмоциях собираешься снова поехать за кордон для того, чтобы обмениваться опытом? Да, очень бы хотелось, потому что очень понравилось, и во всем море эмоций было. А кличут друзья тебе, а пишут о, поляки, приезжай, приезжай до нас. Да, постоянно. Вот один мальчик, я познакомилась с ним, на английском но, мы общались. Но, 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 постоянно. Постоянно пишет? А он звездит, он по поляк, да? Да. Ну и что, на что он там надеется, той поляк? Не дамо нашу українечку. Ну не дамо словом обмін досвідом. Вдався, вдався. Даруйте за тавтологію, вдало. Ну і я сподіваюся, що ці емоції, цей весь це все, що ви пережили, зможете перенести в. В Запоріжжя, скажімо так, для в того, танці. аби найкращі, найкращі традиції Європи, мов ви могли перенести до, до нас не так в танці, можливо, а більше можливо в виховання дітей і в спілкування з дітьми. Дякуємо вам за те, що як, як сказали. Таки ви ви така активістка в нас, сніжанно, за те, що постійно не не сидите, склавши руки, ну і стараєтеся витягнути дітей для того, аби вони розвивалися.